Миллиардер Роман Абрамович купил самый дорогой в России частный самолет. Об этом пишет Forbes. Это Boeing 787 Dreamliner стоимостью 350 миллионов долларов. Площадь салона этого Боинга составляет 224,4 квадратных метра. Это как 4,5 двухкомнатные квартиры. Ну или 10 студий, типа тех, которые сейчас продают в новостройках в питерских гетто. Так что, друзья, можно только поздравить Романа Аркадьевича с отличным новогодним подарком самому себе. Удобно, когда площадь твоего скромного самолета в несколько раз больше площади квартир большинства россиян.